Майбутнє Луганщини. Вітаю всіх, шановні радіослухачі. Біля мікрофону Михайло Мартенко. Ми розповідаємо про молодь нашого краю. Чим живуть наші молоді люди? Які вони мають у Луганській області можливості та перспективи? Чи зможуть вони себе знайти і реалізувати саме тут? Хто буде розвивати наш край. Як вплинула війна на їх впевненість у завтрашньому дні і усвідомлення свого місця у цьому світі? Чи є загроза Донбасу знову перетворитися у дике поле? Про що вони мріють? На всі ці питання відповідають найбільш соціально активні, енергійні та обдаровані молоді люди нашої області? Наш сьогоднішній герой Олександр Маковей. Він студент східноукраїнського університету імені Даля. Этот хлопец в свои 22 годах уже проявил себя с активной гражданской позиции. Люди такого типу у суспільстві виконують об'єднуючу функцію. Це видно по його манері говорити та енергійності, завдяки якій він у майбутньому може створити щось дуже хороше, адже навколо нього гуртуються інші. Наприклад, у свої студентські роки Олександр є членом молодіжної ради «Сєвєродонецька». У нас пройшов проект, називається Молодіжна платформа хочу буду. Сернівська молодіжна рада написала один проект інтересний. Його піддержала. Американская компания USAid было выделено финансирование. На... Нам предоставили оборудование музыкальное различное да, и колонки, и микрофоны, и проекторы, и так далее. Также ремонтные материалы выделили помещение. И мы сейчас занимаемся активно ремонтом для того, чтобы в дальнейшем это помещение как бы привести ну, в вожеский вид, <laughs> сделать эту платформу общедоступной. На ней можно будет проводить различные тренинги, семинары, ну очень много чего делать, скажем так, и воркшопы, и э, мастер-классы, и можно будет использовать эту платформу также как, ну скажем, для бизнеса. И я там администратор. Сейчас мы проводим несколько тренингов, мы уже провели и будем еще этим заниматься. Мы были с Натальей Дубровиной, она тоже представитель Смр. Мы были в Киеве на тренинге для фасилитаторов. Получили там документ, который утверждает, что мы можем проводить тренинги. И сейчас в нашем помещении. Это Гагарин 78Б, первый этаж. Был один тренинг реализован уже для активных граждан. Также них был тренинг, второй тренинг для активных граждан. Он проходил кризис на медиацентре. И дальше еще, ну, может, 3-4, может, даже 5 тренингов таких еще планируем провести. К нам можно прийти с интересной идеей, мы поможем ее продвинуть. Вот у нас уже есть что-то для организации каких-нибудь мероприятий. то есть это оборудование, если это на улице. Ну, будут компьютеры, будет э, игровая приставка и так далее. Можно будет курсы английского языка организовать там. Які-то майстер-класи розвічні, опять же, крім того, що Олександр за додумцями у своїй організації проводять різні заходи, які спрямовані на розвиток молодіжного руху на території Луганської області, вони також ще займаються волонтерською діяльністю. Про волонтеру розкажіть. Наша организация как раз-таки привлекает волонтеров. Мы сами являемся волонтерами в своем большинстве. То есть мы все делаем сами, бескорыстно. К примеру, были проведены несколько семинаров, несколько тренингов. Фестиваль был проведен в Сердонецке, который организовали опять-таки волонтеры. Фестиваль с Украины в Украину был. Мы помогали в организации в нашем городе, когда он был. То есть без помощи волонтеров тяжело обходиться. не просто организовывают какие-то мероприятия? Самый разнообразный род деятельности от листовок начинаю раздать, допустим. Можно даже, вот чем мы сейчас занимаемся, у нас ремонт активно идет. Вот я пришел, мне там надо стену снести, потом стену построить, что-то там убрать, ну, помочь в организации какого-то мероприятия и так далее. Это бескорыстный труд во благо. Даже армия помогаете? Ну, армии нет. Мне звонили несколько раз из военкомата, но mm -hmm. я не могу еще и туда разорваться по городу? Ну, в основном и по городу, да, и наши волонтеры также ездят на различные семинары в разные города. Вот сейчас у нас девочка поехала в Киев, заводит на новые связи, новые знакомства. Будем сотрудничать шире так по всей Украине. У нас есть партнеры и во Львове, и есть и в Луцке, и так далее. Широкий світогляд це завжди великі можливості. У першу чергу для самої особистості. Олександр, як представник нашої молоді з активною життєвою позицією, постійно шукає змоги для того, щоб побачити світ і втілити мрії у життя. Я був на проєкті на міжнародному проєкті в Латвії цим літом. это было очень интересно. Это было, сколько, по-моему, 11 дней это было всего. Но они были такие, прям летом мы сделали. Это был спортивный обмен. Спорт из Language of Connection тема. Были участники из различных стран. Это Украина, Россия, Латвия, Эстония, Англия и Германия с помощью спорта мы находили общий язык, развивались, развеивали стереотип. Вот для меня, допустим, стереотип о том, что эстонцы какие-то медлительные, он вообще развеялся. У нас был вопрос, что изобрели в Эстонии. Там Skype, Google, по-моему, что там тормозная жидкость. Ну, конечно же, большинство ответило про тормозную жидкость, но нет, Skype был изобретен в Эстонии, их главный офис сейчас там. С Россией вот эти моменты все спорные, тоже они отпали. Мы убрали тему политики, убрали тему войны и так далее. Мы просто отлично сдружились, я считаю. Наша организация является партнером организации в Эстонии и организации в Латвии, такой же, которая занимается международными проектами, обменами вот этими. Сейчас будет, по-моему, в марте и в апреле два обмена еще. Один будет в Латвии, один в Эстонии проходить. Наши участники от нашей организации, ну и не только, в принципе, у нас просто так получилось, что большинство из нашей организации, любой может туда попасть, они поедут на подобные темы, на похожие, там find yourself и что-то еще связано со спортом. Довольно интересные вещи, я советую изучать эти темы. Вот я после этого проекта как раз, мне было интересно вчитаться, скажем, в тему ИВС проектов. ИВС – это Европейский волонтерский сервис. Они дают большое множество возможностей. Можно уехать за границу, заниматься любимым делом, в принципе, бесплатно. То есть на правах волонтеров, я имею в виду, что вы не получаете зарплату, вы получаете только какие-то карманные расходы. Но при этом всем вам оплачивают и перелет, и проживание, и визу, и ну, там все расходы компенсируют. Это довольно интересная вещь. Можно уехать от буквально нескольких дней до года попасть на этот проект. Вот я пытался, конечно, тоже мне было интересно. Поначалу подавал свои заявки на такие проекты, которые меня интересовали. В Испанию подавал, в Германию подавал несколько, на Мальту даже подавал. Но, к сожалению, пока из шести было шесть отказов. Была только одна скайп-конференция с немцами. Интересно пообщались. По-русски они, соответственно, ничего не понимают. Мы общались на английском. Вот. Но, к сожалению, пока не получилось. Останавливаться я не думаю. И в дальнейшем надеюсь попасть еще. Я люблю путешествовать. И меня все привлекает, что с этим связано. А EVS дает возможность отличную такую для этого. Это обширная программа. Она всех затрагивает, скажем так. В основном это касается молодежи. То есть до 35 лет, по-моему, от сколько у нас регламентировано от 14 до 35 лет молодежь, да? Вот на эту категорию прописаны проекты. Такие люди, как Александр, не позволяют себе пропустить возможности, которые дает жизнь. Он из наимолодших роков зрозумів одну важную вещь. Треба постоянно развиваться, пока есть такая возможность. Я хочу сказать, что очень важно, наверное, развиваться постоянно. Причем заниматься неформальным образованием. Как вот мне нравится одна цитата, наше высшее образование дает возможность заработать на хлеб. А самообразование дает возможность заработать на масло и икру. Поэтому не, не стоит останавливаться на достигнутом, надо работать над собой, причем много работать. Нет идеалов, нет предела совершенству, надо к этому стремиться все равно только. Я считаю, у всех все сложится, было бы упорство, было бы желание. Наша программа подошла до завершения. Мы желаем всем позитивного настроя и оставайтесь с нами. Майбутнє Луганщины.